Добрый вечер. Сегодняшнему вниманию представляется сцепление из мотоцикла Kawasaki ZZR 250. Выглядит примерно вот так. А именно ремонт корзины сцепления. Здесь есть такая болезнь, как тарахтит корзина на холостых. То есть для этого надо ее разобрать. Здесь сверху стоит вот такая шестереночка. Она разбирается с помощью нагреть немножечко. Из двух сторон отверточки снимается достаточно легко. Потом срезаем болгаркой вот эти 6 заклепочек. Именно с этой стороны срезаем. Почему? Потому что с той стороны заклепанные, и выбивать их нужно в ту сторону. Срезаем именно с этой стороны. И вместо заклепочек, забегаю немного наперед, будут у нас вот такие болтики. То есть скрываем вот эту пластиночку, а внутри видим вот такую картину. 4 вот эти резинки обычно исправные, а из двух этих, в принципе, вот что высыпалось. То есть, грубо говоря, сцепление тарахтело. Для этого, получается, изготовил вот такие две резиночки. Сейчас одну сниму. Она изготовлена, даже не снимается. Хорошо так надетая. Короче, сейчас сниму, одну секундочку. Получается, они изготовлены из мягкого материала. Вот из таких втулок из автомобиля Москвич. То есть, получается, обрезал 14 мм, немного на наждачке сточил. Получилась вот такая классная втулочка. Деваем ее сюда. Зачем именно такая втулка из мягкого материала? Потому что когда надеваешь вот эту основную звездочку, куда нужно будет передавать усилие, получается, нужно передавать усилие с определенной мягкостью. То есть, чтобы вот эти две резиночки, они, получается, смягчились и дошло до вот этих двух. И тогда будет усилие передаваться полностью на все алюминьки. Из одной детали на другую. Тогда эти две не сломаются. Вот эти две резинки мягкие, то есть они подожмутся со временем. И все будет работать исключительно. Так как здесь стояли заклепки, здесь я нарезал резьбу. Метчиком получается М6, простым обыкновенным, шаг 1, но первым номером, для того, чтобы резьба была поплотнее. Теперь мы ставим, есть свои меточки, 1, 2, ставим это все дело назад. Болтики плюс при этом были вот раньше поставлены из нержавейки, получается. То есть у него шапочка была повыше, сейчас стала примерно 1,8 мм. Теперь мы закрутим вот эти болтики сюда, отцентрируется все по месту. Так, пробуем закрутить болтик. Так, этот не хочет пока идти, но сейчас прогонится. Это небольшая проблема, это из-за того, что получается на краю болтиков я нарезал болгаркой шлицок. Так, уже сейчас зайдет. Так, возьмем приспособу. Уже пошел. Теперь, получается, резьбу сделал плотную. Тут достаточно для того, чтобы она была плотной. Так, раскрутим немножечко. Так, все ставим по меточкам. Так, предварительно сделаны. Теперь вот эту головочку тоже изготовил на токарном станке у токаря, чтобы она была плоская, чтобы правильно закручивать это все дело. Резьба плотненькая. Теперь для фиксации этого всего момента, чтобы уже нам 100% оно было качественно, намажем вот таким локтайтом. Вот здесь и здесь. Потом докрутим уже до упора вот эти винтики, прижимаем. Угу. Так, вот сделаем меньший упорчик. Оп, один есть, другой есть. Здесь они, получается, один не докрутился. Так. Угу. Так.
Так, вот эти болтики выйдут примерно на такую высоту. Здесь для того, чтобы они точно уже зафиксировались, будет, во-первых, локтайт. Во-вторых, получается, здесь возьмем и закерним это все дело с помощью, грубо говоря, зубильца или кернера, для того, чтобы болтики все же не выкрутились. При этом получаем разборную корзину уже на Kawasaki ZZR, которую можно будет разбирать не один раз. Естественно, вот эту шайбочку, шестерню не забудем напрессовать, которую можно будет не разбирать не один раз. И я думаю, это будет работать. Втулки, напоминаю, из Москвича 412 задние рессоры. Так что всем удачи, экспериментируйте, всего хорошего.